Насправді, в чому основна нас театру? В тому, що ми можемо, тим більше зараз, коли четверта стіна часто відсутня у виставах, ми бачимо перед собою живих людей, які перед нами е, роблять якісь вчинки, і ми хочемо того чи ні, ми їм співпереживаємо. Тобто, коли ми дивимося фільм, все одно у нас перед нами є екран, від якого ми можемо від, якось відсторонитися в потрібний момент вимкнути. Те, що відбувається на сцені, ми не можемо його зупинити, ми стаємо безпосередніми свідками. Особисто моя мета була, коли задумувалася про цю виставу, показати підліткам от інший бік того привабливого життя, яке, на перший погляд, вони собі малюють від самостійності і ще не знають, яка може бути відповідальність за це. Показати інший біктору, які бувають наслідки, коли вони вчиняють помилки, за які не так просто відповісти. <плес> ну, я думаю, що саме виставою ми зможемо, показавши їм це, вони якось можливо будуть співпрацювати з нашими героями, з нашими артистами ці ситуації. Проєктувати певним чином на власне життя, на власну поведінку було б дуже добре, якби після перегляду, хоча б одна людина, хоча б один підліток в потрібний момент сказав, що ні, я так робити не буду. Це б вже тоді основна моя ціль як автора була б виконана. Так б подумав, можна йому це вже. приймати рішення, це вже, конечно, много. Нет. Напугать нет, не не, не напугать. А, я, да, я сказал, что это своеобразная как бы шоковая терапия. Но тут не в том, что они должны испугаться. Вот если название такой «Втеча с Майбутнего», да, вот, вот как раз вот до Майбутни мы и хотим показать, с которого пока не поздно можно еще убежать. Вот как-то моральничать не очень хочется, совершенно не хочется, а вот чему-то учить, что-то показывать. Знаете, я в самом детстве, ну, вот в школе тоже учился, нас водили вот уже на спектакле, на такую тему, просто на просто на другие темы подростков, проблемы подростков. Я помню, как, как мне производило на меня какое впечатление, это какой шок производил, когда это вот настолько было похоже на то, что происходит у нас да, в общении с моими э, одноклассниками, с моими друзьями. И насколько меня это заставляло задуматься. Не какие-то там принимать решения, что-то там какие-то, э, строить планы, а просто надо этим подумать. Вот сесть и подумать. Вот та задача, которую мы ставим перед собой. Вот чтобы они подумали. Вот на секундочку подумали. Э, То бишь вы обращаетесь к старшеклассникам, да? Вообще к молодежи. Тут, например, это не проблема э, исключительно подростков. Вот mm -hmm. по -про проблема подростков, подростковые какие-то проблемы спросить, или... Я хочу уточнить, вы э, рассчитываете на то, что они вас услышат. То есть то, что вы им показываете, воспримут. Как бы ну, рассчитываете да, и что, на их, да, что, да, ну, это, mm -hmm. что они еще способны чего-то воспринимать, правильно? Я не рассчитываю, я в этом уверен, что они еще способны. Я в этом уверен, что они это воспримут. Да? Есть, проблематика не просто наркотиков у нас. У нас проблематика не в этом заключается, а в в причинах, почему подростки к этому приходят. Именно в причинах и есть вот это зерно. У нас есть проблема общения подростков с их родителями, со взрослыми. У нас проблема общения друг с другом подростков, Это эти первая любовь и тому подобное. Да? Вот Какие-то те психологические вещи, которые, ну, к сожалению, толкают их на такие, вот, такой выбор. Это вот, на такие легкие пути решения своих Проблемы. Они же считают, что их проблемы нерешабельны вообще. То есть это глобально. Настолько глобально, что от этого зависит вся судьба мира. И такие вот э, знакомые каждому подростку проблемы мы пытались поднимать. То есть и для родителей это должно быть э, интересно в плане того, чтобы увидеть своих детей на сцене, своих, то есть вот где они их не понимают. Ведь у нас очень много получается детей, которые не в буквальном смысле брошены а брошены вниманием родителей. Кто-то просто откупается деньгами от своих детей. Кто-то настолько много проводит времени на работе, что они просто не успевают за ними следить. Или занимаются больше собой, чем... Да, они сами хотят удовольствие получать? Дети. А дети остаются так, сами так. на себя. И считая рано взрослее, они считают, что они готовы принимать какие-то решения.